Два одинаковых выключателя, только один стоит 2700 рублей, а другой стоит 900 рублей. Вообще это классный аналог Юнга. Выключатель за 900 рублей – классный аналог Юнга. А почему, кстати? Потому что он тоже квадратный. У меня вот, например, есть видео с настоящей стройки, где были закуплены эти дешевые выключатели, и можно будет посмотреть, как они ведут себя на самом деле. В конце покажу, а пока давайте посмотрим, как их нахваливают. Потому что у нас есть такие вот тоненькие рамочки, которые, собственно, очень лаконично вписываются вообще в любой интерьер. Есть розетки USB Type-C, либо просто под USB выходы. Также у нас есть интернет-розетки для выхода либо двойного интернет-кабеля, либо для выхода одинарного. И выключатели различной конфигурации. Есть одноклавишные выключатели, есть одноклавишные выключатели с подсветкой. Самый такой интересный моментик вообще по выключателям — это звук. Не доходит, ну, то есть не щелкает, не работает. Это доработанный уже. Сами механизмы, честно, внутри, ну, как бы не внушают доверия.